ураганом, потому что в прошлый раз ураган у меня, когда была последняя рыбалка, поднятие палок привести не получилось. Я был просто в то время не в состоянии загрузить. Я замерз до такой степени, минус 35. Я пока доехал, околел, я просто вот слез с него, вот такой вот весь замороженный. Кое-как по-быстрому закидал свои вещи в машину. И уже мне было, друзья, не до загрузки, потому что одному загружать, сами поймите, проблематично. Да и время уже было позднее, чтобы кого-то звать на помощь. В общем, оставил я его в деревне, сейчас вот едем за ним. Ну, как бы, не в этом суть. Просто, друзья, хочу вам показать сегодня, в сегодняшнем ролике одну маленькую, как сказать, ну, лайфхак, или как там сейчас говорят. Просто мелочь, но помогает во многом. В общем, приезжаем в деревню, и я вам все покажу. Может быть, владельцам мотобуксировщиков и вообще, то дело касается именно двигателя Lifan, может быть и других двигателей, я не знаю. Одна мелочь, которая решает буквально все проблемы. Так что доезжаем в деревню и все вам покажу. Все вам покажу. Скоро у нас намечается не завтра, так послезавтра. Так, у нас снег чистят, надо как-то разъехаться вот так вот. Так, если не завтра, то послезавтра у меня намечается выезд на лесную речку. Будет у меня рыбалка по Хариусу. Так что ненадолго, друзья, потеряюсь дня на 3-4. Надолго меня не теряйте. По приезду вы увидите, где я был, что я был. Кстати, вы слышите, машина едет без стука. Огромное спасибо, кто написал возможные причины стука. Все причины были разные, но, видать, у каждого был похожий стук на похожем автомобиле. Кто-то говорил, что это колесо открутилось, кто-то говорил, что это кардан, кто-то говорил, что это выхлопная труба. Очень много было причин, очень интересно было почитать. Всем я вам, конечно, объяснил, стука нету, стук устранен. Причина поломки была это подшипник левой полуоси. Я боялся, что это редуктор, потому что ремонт редуктора это дорогостоящее удовольствие, так сказать. Ну а тут как бы мы обошлись малой кровью. В 3 рубля мы это все поменяли. Поменяли сальники, поменял я дополнительно еще и колодки тормозные с обоих сторон, если уже начал разбирать. Поменял сальник на хвостовике, также поменял масло в заднем мосту. И вот причина стука — это подшипник на левой полуоси. Самое интересное, обычно у меня они бывают износ. Вот когда двигаешь колесо, когда машина стоит, такой стук, тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тут же на этот раз у меня такого стука не было. Именно стук был при движении автомобиля. И как бы из-за этого я думал, что это где-то причина где-то в редукторе. Но все нормально. Теперь мы автомобиль починили и буквально, если не завтра, послезавтра, выезжаем на лесную речку. Тем временем мы заехали уже в родную деревню. Вон, скоро подъедем к буксировщику. Вот такие у нас дороги. В этом году даже чищенные. Месяц январь, 20 января сегодня у нас. И мы проезжаем по проселочным дорогам на автомобиле. Это круто. Молодцы, администрация. Дорогу чистим. Вот наш прицеп. Скоро мы сюда загрузим нашего ураганчика. Так, пока машинку оставляем здесь. Ну что, друзья, поехали. Сейчас я вам покажу одну деталь, которая может быть очень многим владельцев мотобуксировщиков поможет в будущем. Пошли. Пошли, мы сейчас все вам покажем.
Так, ну вот наш ураган. Последний раз, когда мы приехали с рыбалки, когда поднимали палки на налимов, температура была где-то 35 градусов ниже 0. Я вам рассказывал, околел полностью. Вот. В руках у меня термос с горячей кипяченой водой. Почему и для чего, вы сейчас это скоро увидите. Ураган у меня стоит круглый год под открытым небом, потому что, ну, можно сказать, то там, то здесь вот так его так прямо корытом накрываю, чтобы не попадало снега, ничего. Так, как бы вам правильно это показать? Сейчас скажу вам пару слов. В последнем ролике пошли комментарии. Ну вот тому-то блогеру вот именно ураган не понравился, вот он от него убежал. Не буду говорить название канала, где ураган от него убежал, но кто знает, тот знает. Может быть, владельцы ураганов и других мотобуксировщиков, как бы знают, тоже бывает убегает. Есть для этого аварийная ЧК. Если он убегает, чтобы щелк, ЧК оторвалась, как на лодочных моторах. И ураган все остановился. Для буксировщиков с реверсом есть вот. Есть реверс, есть задний ход, есть передний, есть нейтраль. Как бы есть нейтраль. И вот так вот включить вот нейтральную передачу, все, элементарно. Ураган уже или любая техника с реверсом уже не убежит. Это лишний раз доказывает, что надо быть идиотом или руки которые, чтобы от тебя убежал ураган, и ладно бы не было реверса. Но тут если есть реверс и от тебя убегает ураган, то это, извини, не техника, козел, а ты сам такой получается, блин, если у тебя мозгов не хватает. Вот. И сейчас покажу причину, по которой бывает такое, что ураган убегает. Мы отлично знаем, что в баке собирается зимой, особенно сильные морозы, конденсат. Когда бак пустой, собирается конденсат, потом, да и бензин бывает некачественный. Потом заливаем, потом, допустим, бак нагревается или тепло, бензин размешивается со льдом, с водой, и этот лед попадает у нас в карбюратор, попадает у нас в отстойник. И вот тут, вот здесь вот, я не знаю, это как называется, но вот здесь вот есть такая вот тяга, вот она, вот эта тяга. Вот эта тяга должна влево-право ходить, вот эта вот тяга с пружиночкой. Она должна вот так ходить спокойно, очень легко. У нее ничего не должно держать, она без напряга должна ходить влево-вправо. Вот, если вы пришли к урагану и потрогали вот руками вот эту тягу, и она не двигается, это значит, у вас замерз карбюратор, у вас вот здесь карбюратор, и в отстойнике у вас замерзла вода. Потому что тяга двигает она, когда газуешь, она вот так вот двигается. Если здесь вода, если здесь лед замерзла, она не двигается. Вот в таком случае, когда она не двигается, при заводке у вас убегает буксировщик, потому что получаются сразу большие обороты, и они не сбавляются, и он рвет и мечет. Что мы для этого сделаем? Вот сейчас, конечно, можно попробовать завести и так, вот ледяным вообще ничего не делая. Включаю кран, включаю подсос и дергаю. Сейчас температура у нас за бортом где-то 25, мы ехали, 25 градусов минус. Приехал, было 35. Он на морозе, получается, уже простоял. Были 38 и 40. Опять он уже 4 дня или 3 дня. 3 дня он уже стоял на морозе. Вот. Как бы вот эта процедура, что я сейчас покажу, она сейчас вроде бы ему как не нужна. Потому что у меня тяга бегает свободно. Если тяга не бегает, вот она бывает, примерзает вообще напрочь. И у меня было такое тоже. У меня бывает, я завожу, да, газ не сбавляется, он на больших оборотах. Потом, когда уже заведется, прогреется двигатель. Здорово, Борис.
Прогреется двигатель, даешь газу, он тухнет. Бывает и такое. Я как бы сначала думал, почему это происходит, но потом мозги-то работают. Я включил мозги и понимаю, что нехватка бензина, что возможно в отстойнике вода. Сначала я пытался открутить отстойник, почистить там. Потом нашел вот верное решение. Просто элементарно. Как-то я начал оттаивать руками его. Вот так вот делал руками первое время. Вот так вот грел отстойник руками. Когда он у меня бывал вот так вот снизу, вот тут вот отстойник, я грел так руками, весь замораживал руки, отогревал, он у меня начинал работать. Но потом совершенно случайно мне пришла в голову простейшая мысль. Взял вот такую банку, простую банку, в избушке, это было в избушке, ну так вот взять с собой просто кипятка, с собой в термос, больше ничего не надо. Наливаем просто немножко, скажем, пол баночки кипятка, вот так вот. Пол баночки кипятка, баночка даже дырявая у нас получается. Вот так. И вот так вот снизу, отстойник греем. Вот так вот греем. Блин, банка дырявая. Отстойник. Этим мы согреваем карбюратор. Согревается как бы бензин. Блин, банка дырявая. В отстойнике. И если есть там лед или конденсат, это все, естественно, все растает. И тяга, если она даже не двигалась и замерзла в карбюраторе при сильных морозах с конденсатом, то она начинает двигаться. Вот эта тяга, вот я вам говорил, вот которая идет. Банка желательно, чтобы была не дырявая. Видите, в данном случае у нас, ну, то, что я нашел в избушке, вот эту банку, тогда мы проткнули, все. Ну, в принципе, можно было не греть. Короче, смысл понятно, да? Отогреваете отстойник, получается. И все, у вас лед в отстойнике растаял, бензин в отстойнике теплый. И что в любых морозах облегчает заводку двигателя. И самое главное, что у него не будет вот такого, что ты завел и у тебя большие обороты. Вон, теперь у нас все, поставили подсос, достаем шнур. Так, раз. Все, второго раза он завелся. Аппарату уже 4-й сезон, 4 года он ездит. Все, подгреваем сначала на подсосе, потом потихоньку подсос, сюда, подойди. Убираем на середину плавно. И так поработает, подгреется, потом убираем его совсем. Все, сейчас пока греется, заодно покажу еще одну вещь. Что я сделал конкретно с этим универсалом. Все, подсос убрал полностью. Вот эта жестянка. Это уже самоделка получается. Это мы сами сделали, чтобы не попадал снег сюда на двигатель. Убираем воздухофильтр. Здесь в воздушном фильтре у меня убран бумажный элемент. Бумажный элемент я убрал совсем. Зимой он не нужен. Потому что как-то он у меня перестал ехать. Был большой расход топлива, он начал ходить, я думал, что причина. Убрал фильтр, он у меня поехал. В итоге губку я оставил, а бумажный элемент я просто расковырял и убрал его. Это делать как бы зимой можно, но если ты ездишь летом, пыль туда-сюда нежелательно. Лучше поменять просто фильтр.
А зимой пыли нету, грязи нету, но губку оставить желательно, чтобы посторонние вещи, иголки туда-сюда не попадали в камеру. Потом вот этот чудик еще что сделал? Он просверлил выхлопную трубу и направил выхлоп прямо сюда, к воздушному фильтру. Что делать тоже нежелательно. А полностью закрыл доступ кислорода и направил горячий воздух сюда. Ну какой нормальный человек так делает? Вот такое приспособление, ну, придумали сами, я не знаю, на заводе это делается, на заводе Ураган выглядит вот так. Тут, почему копоть, я говорю, вот эта грязь, открутили себе болтик между плотной, и горячие газы шли на кофру, вот расплавился кофр немножко. Так что надо следить тоже, закрутить, ну, чтобы не раскручивать, просто у меня раскрутилось колесо, болтиков с собой не было, и пока доехал, у меня расплавился кофр немного. Вот так. Вот о чем я хотел вам сказать. Обязательно подошли, потрогали эту тягу, она двигаться должна легко. Обязательно поставили нейтральную скорость, если у вас реверс. Громко. Если у вас есть реверс, обязательно поставили нейтральную скорость. Все. Если он даже у вас заведется на больших оборотах, он уже никуда от вас не убежит. Вот. А если у кого нету реверса, то есть никак поставить скорость, убегает он только по той причине, что вот эта тяга примерзает и не двигается. Все, подогрели вы баночкой кипяточком буквально, термосом, водичкой, все, у вас оттаяла, тяга пошла двигаться, обороты регулируются, обороты, все нормально, никаких проблем. Вот. Ну такую жестянку можете сделать на универсале сами, потому что это у кого есть кофр, у кого корпус повыше, вот так закрываем, и он у меня полностью получается под укрытием. Сейчас на новых моделях немного по-другому, там, конечно, сам корпус идет пониже, но что-нибудь придумать, я думаю, можно. Дополнительную защиту от снега и все такое. Вот, друзья, вот именно вот это я хотел вам сегодня сказать. Так, ну что, теперь еще муразик заведем и поедем. И покажу вам, если у нас хватит аккумулятора, как я загружаю Ураган в прицеп и как мы его перевозим. Переключать скорость нужно на перегазовке, то есть на минимальных оборотах включать. Вот. Включили, все, на минимальных, когда идет, сказали, и он включили там. Потому что на больших оборотах переключать реверс нежелательно. Вот он у нас, можно сказать, еще не на 100% согрелся. Сейчас попробуем. Лучше прогреть его полностью, чтобы он идеально был прогретым. Ну, поехали. Как вы видели, ураган стоял в морозы и перед дня до 40 градусов. Сейчас 25, он весь ледяной, весь промерзший. Прям мерзший. Но завелся без проблем.
Так, ну все готово. Поставили прицеп на попа. Вот так вот лопату, чтобы не падало. Но здесь у меня забита жестянка и будет пробуксовывать. Так что я вам сейчас покажу сам принцип, сам начало. По идее, человек должен там держать. И по мере того, как я заезжаю, он должен отпустить и придержать, чтобы я заехал горизонтально. Так что начало мы снимем так, чтобы вам понятно было, что и как. А остальное мы вам покажем, как уже загрузить. В общем, заезжаем задом. Толкач у нас будет спереди. В принципе, можно оставить и так, по жестянке. Сейчас я легко подниму его и так. Убираю лопату, поднимаю, тащу до конца. Вот специальный вырез у меня сделан под фаркоп. Фаркоп сюда у меня пролезает. Влево-вправо букс уже не двигается. Сюда я ставлю запасное колесо спереди, чтобы он вперед не двигался. И все, буксировщик у нас стоит уже неподвижно. Сверху одно корыто матрешкой, второе, третье. Затягиваем ремнями. Я думаю, принцип понятен. А как сейчас я это все сделаю, результат покажу вам сам. Так, ну а пока давайте мы попробуем. Попробуем отпустить. Получится, не получится. У одного. Вдвоем-то без проблем. Просто я сейчас показываю, как это будет выглядеть, если я, допустим, один в лесу. Как одному загрузить прицеп. Ну вот, получается, одному можно загрузить прицеп. Так, сейчас мы на скорости убираем толкач. Так, это мы сняли. Иди погуляй пока. Так. Это кофр. Чтобы не потерялось. Вот о чем вам я и говорил. Фаркоп здесь, в этом отверстии. Влево-право он уже никуда не пойдет. Вот. Все. Куда-то не пойдет. Вперед будет держать колесо. Ну и все. Теперь я кидаю друг на дружку 3 корыта. Стягиваю стяжками. Подъезжаю, загружаю.
И отправляемся. Так что вот так. Ну вот, в принципе, и все готово. Буксировщик загружен. На буксировщике у меня 3 корыта. Одно, второе и сверху третье. Друг на друга. Вот это толкач получается сверху. Тянул это стяжкой одной. Буду поглядывать, но вторую пока здесь дорога хорошая. Обычно я крест-накрест стягиваю 2 стяжками. Это по бездорожью, когда плохая дорога, лесная дорога. Тут я считаю по асфальту хватит одной. Вот, спереди, подойдите сюда. Спереди у меня закрепил руль, чтобы он влево-право не шатался. Вот такой вот веревкой закрепил. Буксировщик закрепил и руль. Вот он теперь влево-право туда-сюда не ходит. А сюда я положил 2 запасных колеса и 1 старое тоже колесо, еще плохое. Для чего? Чтобы оно не билось вот сюда об борт. Оно теперь мягонько вот так вот на резине у меня балансирует. И ни тросики не повреждаются, потому что раньше я было вот об этот борт, он перебивал у меня трос, рамой прижимала и перебивала трос. Вот, как вы видите, я соединял уже тросики. Это сейчас вот у меня вот здесь пространство, и оно уже хоть как будет скакать, прыгать вот это. Ничего уже. В принципе, по идее, чтобы сильно высоко не прыгало, можно еще веревочкой прицепить куда-то к низу. Это когда по бездорожью. Также взять, прицепить куда-нибудь к низу, чтобы оно и вверх сильно не подпрыгивало. Потому что когда по бездорожью оно может вот так вот сильно прыгать. Вот. По асфальту это нормально, а по бездорожью надо будет еще и куда-то к низу. Ну и все. Вот я специально прошлый год делал досочки, чтобы подниматься, чтобы удобнее было загружать. Это я вам сейчас показал, как можно загрузить без этого. А так вот я ставлю обычно досочку, когда один, чтобы прицеп не загружать, но не цеплять, не отцеплять. Подъехал, поставил, заехал, загрузился. Ну это чтобы один, когда вдвоем намного проще. Ну как-то вот так, все готово. Друзья, все готово, мой ураганчик готов к дальней поездке, и она будет уже очень скоро. Я так думаю, когда вы будете смотреть этот ролик, я уже буду на лесной речке. Так что дня через 3-4 возвращаюсь, и мы смотрим, как прошло мое путешествие, как мой прошел первый выезд на лесную речку в новом зимнем сезоне 2001 года. Я уже весь горю желанием, я просто уже все, практически я готов. Так что встречаемся на канале Коми Рыбак, смотрим наши ролики. Впереди все самое интересное. До встречи, друзья. До встречи на реке.